Была проблема. Посторонний звук в салоне был. Я думал, что это гремят суппорта. Отдавал еще в пол. В общем, все это дело. Оказалось, вот эта вот резинка. То есть вот этот вот характерный звук бряканья, когда переваливаешься, в общем, на автомобиле по неровности. Вот этот вот звук отдается в салон. И я думал, что это проблема с суппортами, а на самом деле это, видимо, вот эта вот резинка шумит, трется об себя, друг об дружку, вернее, вот эти вот места. Вот здесь вот. Вот поэтому такие звуки. Так